Ванная комната в квартире в жилом комплексе Байерс. Здесь мы завершили ремонт по тапочке по нашему дизайн-проекту. Стены облицованы крупноформатным керамогранитом под светлый камень. На его фоне стильно смотрится встроенная душевая группа, смеситель над накладной раковиной черного цвета. Рядом с раковиной стиральная машина, а над ней шкаф с открытой полкой для полотенец. У стены слева подвесной унитаз. В зоне раковины большое зеркало с контурной подсветкой. Справа на стене закреплена прозрачная перегородка для ванны.